сидел, вот прямо тут, на Эшленд-авеню. Около сотни лет назад было примерно 20 баров, и каждым из них владел Галлагер. Эй, не смей пробовать товар. Ну разве не круто? Легальная трава в Чикаго. Потому что здесь стало слишком безопасно. Вот как Патек ЭТТ. Не стреляйте подозреваемым в спину. Пускай повернутся и полетят в лицо. Будем знать, сэр. 5 раз за ночь, да я очень. А ты как, жеребец? Готов еще 5 раз. Я почищу зубы. Да, было бы неплохо. Но опять тяжко. Это вы проснетесь где-то голый в переулке с чем-то в жопе и без понятия, где вы находитесь. Твою мать. Бесстыжие. Последний сезон. Только на Кинопоиск HD.